Всем привет, дорогие друзья, с вами Милька Липов, и сегодня мы с вами обследуем эту заброшку. Я в том видео показывал, как я вызывал Джина. У меня получилось. Вот это рядом с ним заброшка. Сейчас мы идем с Катей и с Лешей туда, обследуем ее. Ладно, пошлите. Так, вначале вот здесь мы смотрим. Мне страшно. Блин! Ребят, в натуре страшно. Кто там? А дайте на второй этаж попробуем зайти. Пошлите на второй этаж, попробуем зайти. Тихо. Стой. Не стучи, Люк. Слышите? Да. Тихо. Ну ладно. Подписывайтесь, ставьте лайк. Всем пока.